мешать. Оно сейчас набьется. Это загрузка такая. Это загрузка, да. Тут листики. Если тут что, косточка. ребята, Тут косточка нарисована. если что, ребята, у меня царапинка. Простите, но иногда я не смогу И у меня делать тоже видео. царапинка на пальце. Вот. И поэтому мы будем очень часто. Поэтому Часто. мы не так часто будем делать видео. Да, Простите. давайте начинать будем. Все, вот котик. Вот, хочешь, за кого ты поиграть хочешь, за эту или за мальчика? За это. За эту кошку? Да. Вот это быстро бьет. Это вот. Здесь можно стать. Она вообще без концовки. Просто делает семью котов. Видишь? А если мы умрем, то мы появимся в домике. Я знаю, вот так. Сейчас увидим. Ова. Это вообще удар когтями. Ну, это не надо, Мишка. Просто тут... Ну И ладно, щас. это конец видео. Нет, ребята, я сейчас закончу и все. Мне еще чуть-чуть осталось. Так, вот. Я наконец-то это очень классно. Надо просто побеждать и набирать себе монеты. Она просто без концовки. Некоторые игры без концовки. Некоторые игры, надо же только некоторые. Некоторые с концовкой, только потом снова возвращаются в начало и можно бесконечно играть там. Ну что, там вода? Да. Эта вода поднимает нам энергию. А если мы будем медленно ходить, то энергия уменьшится. Так, я это нажму. Чтоб ты энергию не тратил. Смотри, как мило кошечка перебирает лапы. Это как настоящая, это как реальная жизнь, только в теле кота. А когда мы закончим? Будет зверь только. Чуть-чуть зверь. Это твой. Вот, если ты нажмешь на вот эту картинку, смотри, Что, Мишка, не надо нажимать, видишь? Тут возле меня где-то собака вот эта. собака. Ну, вот этот цвет ведет туда, значит, ты не идешь к монстру. Ага, от них надо убегать, да? Нет, их за них, если Там заяц. некоторых зайчика можно убить. Все, он умер, этот зайчик. Его можно съесть. Давай уже заканчиваем. Спасибо, что Мишка тоже заканчивает. Всем пока, до скорой встречи.